Що дивляться люди, на яких дивимось ми, як власне, фільм допомогли їм знайти себе, якщо допомогли? На 1+,1 плюс один проект Підпільна імперія мене звати Андріал Феров. Як завжди, ми переглядаємо якесь важливе і сучасне кіно, як завжди, робимо це у товаристві цікавого гостя. Щодо кіно, то сьогодні на нас чекає стрічка Кохання із словником історії вродливої сумної американки, яка мріє вийти заміж або, хоча б, закохатися як слід, аж доки не стало пізно. Побачення, наче марафони нічого не дають, не дають жодних результатів. Аж доки Нора не зустрічає на якійсь вечірці молодого француза у копелюсі, кохання поєднує у собі одразу романтичну комедію і незалежну мелодраму про справжніх людей. Дебют доньки видатного американського режисера і актора Джона Касаветіса, якого вважали гуру незалежного кіно. Фільм Зої Касаветіс судитиме співачка і телеведуча Оля Горбачова. Ольга Горбачова, Арктика. Саме таку назву має її власний музичний проект. До того як стати співачкою, Ольга тривалий час працювала на радіо і телебаченні. Була ведучою та програмним директором першого музичного телеканалу України Бістів. Але більш відома як ведуча музичної програми Мелорама. кола її інтересів Ходять фільми кохання «Інструкція із застосування та джодха і акбар. Захоплюється актрисою Мерлін Монро. Зараз у вільний час полюбляє вести семінари для жінок та відеоблоги життя жінок. Виховує двох доньок, дружина продюсера Юрія Нікітіна. Привіт, дякую, що прийшла. Так, справжня кінозірка. Добрий. вечір. Оля. Це наш маленький кінотеатр підпільний, бо. так називається програма. А перш ніж ми почнемо дивитися цей фільм, скажи, ти щось чула про нього, може бачила, а, є якісь враження від нього? Ну, мне всегда интересно посмотреть на мир глазами женщин, потому что я женщина. Мне кажется, женщины мало реализуются в этой профессии. Я бы не сказала, что это происходит в силу того, что кинематографическим миром правят мужчины. Безусловно, им правят женщины, они вдохновляют мужчин на все киношедевры. Но женщинам не хватает уверенности в том, чтобы достойно выступать, в этом поле с мужчинами, очевидно, потому что они воспринимают это как конкурентное поле. Если не относиться к этому жанру как к виду конкуренции с мужчинами, а иметь возможность учиться, например, у своего великого отца или у своего великого мужа, то я верю в то, что женщины э, смогут самовыразиться в этом жанре не менее искусно и подарить э, другим женщинам более тонкое понимание ощущения себя. То есть для тебя вот так важно, чтобы автором была женщина? Нет, мне это просто, мне, нет? просто мне, э, мне просто интересно, это это по-другому однозначно, и это то, чем занимаюсь я, потому что я стараюсь творить сейчас исключительно в женском круге. Между женщинами настолько эм, серьезно стало развиваться слово конкуренция, что, мне кажется, оно эм, препятствует выражению нашей женской силы. Поэтому мое слово это сотрудничество. И все, что я делаю в творчестве в данный момент, я делаю только с женщинами. В частности, я вот только дала на прошлой неделе эм, женский концерт в Театре Франко. Это был мой первый сольный большой концерт, сделанный в сотрудничестве с женщинами-режиссерами, женщинами-дизайнерами. Практически не участвовали мужчины. И это был совершенно иной поток, иное творчество. И это то, что приводит нас к глубинному пониманию самих себя, это чего нам очень не хватает, потому что э, глянец, телевидение очень нас настраивает быть успешными, но как-то это не равняется быть счастливыми. Интересно, слушай, а говорят, что конкуренция между женщинами сильнее, чем между мужчинами. Что шутят же, вот еще против кого дружить и девочки, что это вот единение возможно только тогда, когда есть какое-то противостояние с представителями другого пола, нет? Ну, вот если я скажу, что я борец с женской конкуренцией, получается, что я опять буду с кем-то сражаться. <laughs> я, я просто, вот как я могу через свое творчество, я пытаюсь, еще раз повторюсь, донести, что конкуренция не наше слово. Это слово очень с мужской энергией. Наше слово – сотрудничество. Наше слово – это женский круг. Это та поддержка женщины женщине, которую нельзя заменить нашим общением с мужчинами. Поэтому моя миссия – объединять женщин. Я, я, я не знаю, насколько я удачно ее воплощу в этой земной жизни, но я очень буду стараться. Хорошо, тогда посмотрим фильм, снятый женщиной, о женщине. И я уверен, что мы найдем такое количество оттенков в этой теме дополнительных, и так о многом поговорим после просмотра, что хватит э, на несколько эфиров. А, в этой спидпильной империи в Стелла Артуа представляет досконалое кино, яким сегодня є кохание с словником американская чи то комедия, чи то мелодрама про самотность у великому місті и про возможность знайти кухання у этом великому місті. За півтора години ми почнемо говорити про фільм кохання із словником. Сподіваюся, ви досидите до кінця і почуєте е нашу розмову. Впевнений, вона буде дуже цікавою. А поки приємного вам перегляду! <му> Стил артуа представляє досконале кіно. Джон Касаветіс за життя зняв чи не найкращу драму про важку жіночу долю жінка під впливом. Якщо там йшлося про заміжню жінку із кількома дітьми та чоловіком, яка страждає через психічні розлади, то в коханні з словником показано, що джерелом жіночих страждань є не тільки і не стільки родина і обов'язки, іноді навіть відсутність родини і обов'язків, але радше відсутність коханого чоловіка. Ольга Горбачова зазвичай мало дивиться, але добре знається і на коханні, і на родинних обов'язках. принято спрашивать, ну как тебе кино? И как же тебе кино? Ну, женское кино, и поэтому мне, конечно, было интересно. Мне кажется, мужчина не знает столько нюансов и оттенков в неуверенном женском поведении, как сама женщина, да, может излить вот эти вот Монологи, как это смогла сделать режиссер, передав вот эту тонкую неврастеничность и неуверенность в себе главной героине, несмотря на ее уже достойный возраст. Слушай, есть такой термин, что красивой умной женщине всегда очень тяжело найти себе любимого мужчину-партнера. Это правда или нет? И здесь, в этом, в этом фильме, здесь это так вот красной нитью проходит. Правда в том, что умная женщина не считает себя красивой. Она же уже умная, правда? Куда же еще быть красивой? Это, в общем-то, отталкивание и самооценка, построенная на социальных стереотипах, мешает раскрыть в себе некую женственность. Ты или женщина в таких нижних энергетических центрах, но при этом тебе не добраться никогда ни до духовного совершенства, ни до того, чтобы быть женщина с двумя высшими образованиями. Но чем больше у тебя высших образований, тем меньше в тебе женственности и развитых нижних центров. Да понимаешь, вот женщина в поиске вот этой гармонии э, мечется большую часть времени, и как ты видишь, по главной героине с возрастом сомнения в себе усугубляются. И вот то, что я сейчас делаю, например, в видеоблогах ⁇ Жизнь женщины ⁇ я рассказываю о таких же страхах и комплексах, которые на меня свалились, когда я оказалась вроде бы и умной, и успешной, и красивой, но разведенной женщиной. Вот это вот все, мне кажется, показано очень правдоподобно. Сомнения в себе, в своей привлекательности, какая-то бесконечная череда попытка спастись за любого мужчину как за спасательный круг, ментальное накидывание на него сетки, что он твоя жертва, твой обязательный кандидат на будущего мужа, мужчины все это, конечно же, очень чувствуют и убегают от таких женщин. И здесь очень тонко много фрустраций истинных женских и я рада, что вывод сводится к тому, в чем я, собственно, считаю корень счастья. Это быть довольной самой собой. Если ты в ладах самой собой, то любой мужчина, мы говорим сейчас о не о тех мужчинах, каким склонных там к насилию, да, или каким-то психическим расстройствам, а просто о, о хорошем, нормальном мужчине. Так вот, в принципе, женщина может быть удовлетворена любым мужчиной, если она испытала доверие к себе, к своей жизни и благодарность к Богу. Вот и весь секрет, он не в жульене, а в том, что главная героиня наконец-то немножко занялась собой, она попыталась разобраться, а какая она, что она любит, а что она чувствует. Не жить на автомате, в страхе остаться э, одинокой. А... Единственное слабое место, я честно скажу, это то, что астрологи не бегают, конечно же, и гадалки за нами по улицам, к сожалению. Иначе все бы были спасены, планете на планете было бы меньше несчастливых женщин, скорее всего, люди доходят до такого тупика эмоционального и психологического, что просто начинают искать духовных учителей. Это некая такая форма. Этот фильм, как и есть молиться любить, да, я бы так сказала. Или да? секс в большом городе. Те же проблемы препарируются под разным углом. Ну, потому что это коренные психологические проблемы любой женщины, которая является прекрасным лебедем, а чувствует себя почему-то даже в 30, умея так много и так хорошо зная себя, продолжает быть этим гадким утенком, который кидается на первого же мужчину на свидании, боясь отказать ему в сексуальных отношениях, как будто это ее последняя в жизни ночь. Моя любимая героиня в этом фильме ⁇ это мама. Мама изрекала вечные мудрости. Если бы всем нам была такая дана мать, если бы мы умели ее слушать. Парадокс вот в чем, что в патриархальную эпоху, в 50-е годы, казалось, во всяком случае, по литературе и по кино, что женского одиночества было меньше. И проблемы вот эти, построения отношений... Практически отсутствовали. Женщины выходили замуж, рожали детей, создавали какие-то семьи. От этого проблем не становилось меньше, но, во всяком случае, все не доходило до таких пределов, какие мы видим да, в современных городских историях про и женское, в том числе одиночество, потому что есть еще и мужское одиночество, и мужчины маются точно так же в поисках, в поисках такого братского любимого сердца. Как ты думаешь, из-за чего эта эпоха такая, то она нас так деформирует? Ну вот мама очень точно сказала, это нас развращает и убивает богатство выбора. Нам кажется, что вот вот мир он сейчас такой глобальный, масштабный, быстротечный, и э, я вот стою вот здесь на самом видном месте в этом мире, и, конечно же, сейчас все мужчины выстроятся в очередь. Но реально, вот мне, например, так казалось. Вот представляешь, а я еще девушка из телевизора. Мне казалось, что у меня этот поток вообще какой-то вселенский никогда не иссякнет. Но когда я осталась одна, то я не то что не смогла ни с кем за годы одиночества познакомить свою дочку, ни с одним мужчиной. Мне даже ни с кем не было интересно идти на свидание. Это очень большая иллюзия, это искушаемость, это наша проверка на то, достойны ли мы прочных и глубинных отношений. Потому что на самом деле... Бог нам изначально в том возрасте, в котором мы должны выходить замуж, и в котором мы тысячелетиями выходили замуж, посылает э, хороших людей, хороших мужчин в нашу жизнь. То, что мы не умеем э, их оценить, это скорее рассеянное внимание, раздувание социальных стереотипов, что женщина почему-то должна сделать карьеру. У нее нет этого в голове, она тысячу лет ничего не должна была, кроме того, как выйти замуж, родить детей, верить в своего мужчину, быть ему преданной и стоять с ним рядом, и подавать патроны, на него обрушится весь мир, да. А сейчас женщина почему-то скорее станет тем человеком, который подставит своего мужчину. Ты так рассуждаешь, тебя не обвиняет окружение в какой-то ретроградности. Ну, потому что это же непривычно для современной свободной женщины, для которой которая требует самореализации уж потом все эти семейные очаги, пеленки. Возможно, для кого-то мой стиль жизни покажется неприемлемым, но я к нему пришла в путем очень трудных душевных испытаний. Это единственный баланс, благодаря которому я могу быть счастливой и в личной жизни, и в профессии. Можно, конечно, все эти ошибки пройти на собственном опыте, но можно посмотреть и на моем, что ни одна самая популярная песня и самая рейтинговая программа не могли меня сделать счастливой, когда я потерпела крах в личной жизни. Поэтому я сделала очень простой и доступный всем вывод, что мы можем быть счастливы, имея семью, но не имея карьеры, и не можем быть счастливы, имея самую успешную карьеру, но не имея семьи. Но это, это мой стержень жизни. Я в общем, такая верная по своей природе, мне так комфортно жить. Я не представляю себя в череде нескончаемых каких-то мужчин. Меня это очень эм, расшатывает, мою целостность. Вот э, мое счастье заключено в преданности одному человеку. Но для кого-то это может оказаться совершенно совершенно неприемлемым. Но я верю, что большинство таких женщин, как я в мире, потому что мы созданы по одинаковой природе. Все остальное это искусство навязано, искусственно навязанное социумом, стереотипом. И я очень долго работала над тем, чтобы не перестать думать, что обо мне думают окружающие. Потому что с героиней это происходит, в общем-то, постоянно. Что подумает мужчина, особенно если он звезда, артист, да, тоже очень классическая история, когда мы не можем отказать знаменитости, понимая, что это вопрос одной ночи и поиска развлечений. А, вот героиня стремится обрести вот это женское счастье. Мы понимаем, что сложится у нее, допустим, роман с этим французом. А что дальше? А дальше пойдет все по шаблону. Начнутся какие-то семейные проблемы, придется рожать ребенка, значит отказываться от каких-то своих свобод, от йоги, я не знаю, каких-то вечеринок безумных и всего остального. Вот тебе как кажется, какого рода проблемы и как с ними справляться вот эти вот пост... Постсвадебная, так, так называемая. знаешь, я сейчас э, готовлю такие мастер-классы и семинары для женщин именно по семейной жизни. И я видела недавно очень смешной э, заголовок тренинга женского. Э, как остаться женщиной после свадьбы? Меня это, конечно же, конечно же убило. Я не думала, что э, эта проблема выросла в такую жуткую формулировку. То, о чем ты говоришь, свобода, это, это очень большая иллюзия. Невозможно передать человеку, одержимому в данный момент вопросами карьеры, как, например, я была одержима 10 лет назад, мне невозможно было объяснить, какое глубокое удовлетворение можно получать от материнства. Вот я 10 лет назад э, была беременна, а потом родила ребенка от, от одного и того же мужчины. У меня было точно так же прекрасно все э, в карьере, я была также известна. Но при этом я была тогда абсолютно несчастной женщиной, пред, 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 представлявшей какие-то требования и претензии бесконечные к своему мужчину, доказательств любви к миру и так далее и тому подобное. И я абсолютно счастливый человек сейчас. У меня ничего не поменялось. Поменялась моя реакция на происходящее в моей жизни. Жизни. поэтому я я вот прожила часть жизни как современная девушка можно сказать да и часть жизни я сейчас проживаю как может быть какая-то древняя женщина как классическая как классическая женщина. женщина и это совершенно два разных качества жизни возможно чтобы понять красоту второго состояния моего теперешнего нужно пройти через периоды заложницы успеха общественного мнения популярности востребованности возможно если бы я не прошла все это я бы не ценила так глубоко то что я имею сейчас но имея возможность прожить этих две жизни я могу сказать что ну вторая жизнь моя теперешняя она ни с чем не сравнима точно так же как если мы говорим об отношениях, которые можно построить со своим бывшим мужем, и об отношениях, которые можно построить с каким-то новым партнером, то я не верю, что можно с новым человеком выстроить такие же глубокие отношения, как нам удалось в повторном браке друг с другом же попытаться их выстроить, потому что, ну, ты выходишь практически на тот же уровень, не происходит вот этого апгрейда. да? у нас он произошел и это позволило нам выйти на совершенно иное качество понимания друг друга. И наше желание вот спасти отношения, оно сейчас к чему сводится? К разводу, да? Мы спасаемся от себя, от собственной боли, абсолютно не чувствуем, что происходит сейчас с нашим партнером, настолько мы увлечены эмоциональными страданиями. Мы совершенно не чувствуем, что происходит с нашими детьми, мы считаем, что им и так хорошо, если они будут видеть и папу, и маму по отдельности. А вот, как на самом э, деле? Ну такой да стереотип такой. На существо. самом деле, когда я через три года только после развода делала э -э -э, видеоклип "Второе дыхание", я заговорила со своим Юрой и с Полиной дочкой о том, что они чувствовали в, во время нашего развода. И то, что я услышала, меня просто парализовало. Я не поняла, как я могла быть такой эгоисткой вообще ни разу не спросить ребята: а как вам? Мне казалось, что мне хуже всех в этом мире, потому что как, вот, как можно было со мной развестись, да, или вообще, <laughs> как я с моим комплексом отличницы могла потерпеть крах в личной жизни? И меня это так впечатлило. Я оставила это в клипе в надежде, что если одна семья или одна женщина услышит, то я уже свою миссию, как э, артистка, исполню. И я, собственно, поэтому сейчас превращаю свои концерты в семинары для женщин. Потому что я наверное, пришла в музыку для того, чтобы не создать великую музыку, а создать исцеляющую музыку, для того, чтобы женщины через э, какие-то поп-песни, доступные песни, э, пришли просто на меня посмотреть, но получили то, что они могут получить только в процессе каких-то э, медитаций, занятий с духовными учителями, на что у них, конечно же, нет времени. Настолько труден сейчас, э, труден сейчас вот этот объем, обрушившийся на женщину, успешности, плюс карьеры, плюс э, какое-то все-таки маломальское желание оставаться музой для своего мужчины. Поэтому я вот вижу, что наша личная история кого-то вдохновляет на прощение, на понимание и, и на то, чтобы ну, понять элементарную вещь, что Бог нам, посыл, Бог нам посылает мужа, это он выбирает, да, и мы не можем ошибиться, мы не можем выбрать ни того. Если наш муж вдруг оказался плохим, что значит, что мы тоже не очень, правда? А как ты определяешь, судьба или, или нет? Я определяю, что нам с каждым человеком в мире, который нам встретился, нужно проработать отношения. Я определяю, что любая война в мире, а тем более в нашей стране, это отражение конфликта внутри семьи. Если мы не можем договориться с братом, с сестрой, с мужем или с тещей, то как могут договориться чужие люди друг к другу на межгосударственном уровне? Я считаю, что... Проблема сегодняшней в Украине, в частности, в том, что мы перестали слушать и слышать наших мужчин, они не чувствуют героями себя и победителями в наших домах. Поэтому они каждый день уходят на мифическую и реальную войну. Я просто за то, чтобы каждая женщина, будь она женой строителя или женой премьер-министра, делала свою работу качественно дома. Спасибо. Спасибо, что ты все это сказала так редко э, слышишь из уст женщины вот, вот такие слова, такую позицию. Обычно об этом читаешь в какой-то классической литературе, начинаешь по-стариковски ворчать, что... Как это Макаревич пила что-то стало с глазами когда-то загадочных женщин? Да. Ну вот, послушав тебя, я понимаю, что... Ядом ногти Да-да-да-да-да. Послушав тебя, я понимаю, что нет, в общем, не изменилось. Вот, есть какие-то стереотипы, которые... Изменился мир, женщина не изменилась. Важно это понять, понять себе і сделать всіх рядом щасливими і наповненими. Спасіба. Uh, нагадаю, що в підпіллі імперії ми сьогодні дивилися стрічку кохані із словником і говорили про жінок про, про те, про що зазвичай не говоримо, а лише читаємо в літературі. І я хочу сказати велике дякую Олі, яка сьогодні все це стала таким рупором в нашій програмі для всіх. Телеглядачок і глядачів, е, яким у нас стали сьогодні таким адвокатом. Я, я сподіваюся, <різь> дякую, да. дякую, що були з нами. Е, побачимося за тиждень, як завжди, у п'ятницю у підпільній імперії. Хай щастить.